Здравствуйте! Сегодня в студии канала «Казахстан-Өскемен» находится аким Восточно-Казахстанской области Виктор Вячеславович Храпунов. Напомню, код Усть-Каменогорска 83232, наши телефоны 426543 и 426204. Звоните и задавайте вопросы. Впереди у нас час эфирного времени. В Восточном Казахстане во всех сферах наблюдаются положительные тенденции. Объем выпуска промышленной продукции составил более 234 миллиардов тенге. Начаты работы по строительству крупнейшего в республике Актогайского комбината по добыче меди. Введен в эксплуатацию Суздальский металлургический комплекс. Увеличился выпуск продукции животноводства. Больше стало субъектов малого бизнеса. Уровень безработицы в области самый низкий по республике. Виктор Вячеславович, как вы оцениваете уровень экономического развития области? Спасибо. Уровень развития экономического состояния нашей области стабильный. Я расцениваю, экономика развивается динамично. Из года в год повышается объем выпускаемой продукции. Увеличится поступление в бюджет консолидированной Республики Казахстан и Восточно-Казахстанской области. Показатели этого года лишний раз подтверждают, что эта динамика дальнейшего поступательного развития экономики Восточно-Казахстанской области имеет положительные тенденции, как сейчас сказали. Объем промышленного производства возрос в перерабатывающей промышленности почти на 8%, энергетика и другие вспомогательные службы на 4,5%. Объем сельскохозяйственной товарной продукции вырос к уровню прошлого года на 19,1%. Объем инвестиций в основной капитал возрос на 34,6%. Ввоз жилья к уровню 2004 года вырос на 143,6%. Так что мы живем в области, которая стабильно развивается. Как вы знаете, уважаемые телезрители, в течение дня работают два телефона, по которым вы и сейчас можете задать свои вопросы. Это 426543 и 426204. С 9 часов журналисты приняли 169 звонков. Вопросы продолжают поступать. Многие из них начинаются со слов благодарности. Уважаемый Виктор Вячеславович, спасибо вам и нашему президенту за решение проблемы, очень актуальной для восточноказахстанцев. Я имею в виду выплату единовременной денежной компенсации пострадавшим от воздействия Семипалатинского ядерного полигона. Можно ли узнать конкретно, с какого времени и как будут организованы данные выплаты в нашей области? Спасибо. Этот вопрос задает Жумагиева Толкан Нургалиевна, жительница села Большая Владимировка Бескарагайского района. Учитель. Вопрос, конечно, очень актуальный, мы прекрасно это понимаем. И в результате стабильного развития экономики Республики Казахстан появилась возможность, и президент непременно воспользовался этой возможностью, дал поручение правительству расследовать вопрос выплаты компенсации тем людям, которые пострадали от испытаний на Семипалатинском ядерном полигоне. Все, наверное, восточноказахстанцы уже знают, что начиная с 2006 года эти выплаты будут осуществляться. У нас в Восточно-Казахстанской области это заденет Абайский, Бескарагайский, бывшие Женосемейские районы, то есть те районы, которые относятся к чрезвычайной и повышенной зоне радиационного риска. Люди получат эти деньги уже в 2006 году, и в бюджете 2006 года в республике заложено 972,6 миллиона тенге на выплату этих компенсаций. Давайте послушаем вопрос зрителя. Алло, вы в прямом эфире. Алло. Да, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Я из Семипалатинска. Здравствуйте, Виктор Вячеславович. Добрый день. Меня зовут Таныбаев Наватай Толютаевич. Виктор Вячеславович, вы сами лично держите под контролем решение вопросов обеспечения теплом Семипалатинска. Несколько раз приезжали в наш город. Мы, жители города, понимаем, что эти проблемы появились не сегодня, и решать их надо кардинально. Каковы перспективы? Спасибо. Спасибо вам за вопрос и за вашу активную жизненную позицию. Я думаю, что в Семипалатинске накопился целый клубок вопросов неотложных, которые необходимо очень быстро разрешать.
И вот ваше понимание вопроса, то, что они накопились не сразу, не вдруг, и за один день их решить невозможно. Мы вышли с предложением, и глава государства поддержал нас. Разработана программа развития города Семипалатинска и предусмотрены финансовые ресурсы из бюджета Республики Казахстан в объеме 26,7 миллиарда тенге. И я думаю, что с января месяца следующего года уже первые финансовые ресурсы для улучшения положения дел в энергетике города Семипалатинска поступят. Как раз завтра у меня предстоит выездное заседание в городе Семипалатинске. Будем рассматривать вопрос уже схемы теплоснабжения с привлечением иностранных инвесторов и нашего проектного института. Мы уже должны отработать график начала наших работ. И надеюсь, что в течение 3, максимум 4 лет все проблемы теплоснабжения этого замечательного города Семипалатинска будут разрешены, на что, конечно же, потребуется огромное количество финансовых ресурсов. Достаточно сказать, что для строительства ТЭЦ-3 и реконструкции всех тепловых сетей потребуется более 700 миллионов долларов. Я надеюсь, что эти деньги мы изыщем и в те сроки, которые я назвал, решим все проблемы, связанные с отоплением города Семипалатинска. Виктор Вячеславович, каковы, на ваш взгляд, способы решения проблем предприятий цветной металлургии, где сейчас наблюдается небольшой спад производства? Как решается вопрос с проведением полномасштабных геолого-поисковых работ с повышением заработной платы работникам этой сферы? Ну, я хочу сказать, что наши большие компании «Казцинк», где работает более 15 тысяч работающих, и средняя заработная плата, где составляет 43 тысячи тенге, я бы не сказал, что она такая низкая. Это предприятие стабильно и уверенно работает. Объем промышленной продукции, выработанный этим предприятием, на 18,6% выше против уровня прошлого года. Есть проблемы, конечно, по части дополнительной разработки рудных месторождений, но сегодня компания «Казцинк» этим вопросом занимается. И я надеюсь, что проблемы, связанные с дополнительным вводом в оборот горно-рудных предприятий, позволяющих в дальнейшем устойчиво работать, будет обеспечен. Что касается второй компании по величине, это «Казахмыс», где работает более 11 тысяч работающих, и средняя зарплата, на первый взгляд, составляет довольно-таки для горно-рудной компании не такая высокая, 30,8 тысячи тенге. Но если учесть, что вся социальная сфера, детские сады и все, что с этим связано, оно осталось у компании, они его никому не передали, сами ведут эту работу, то отсюда и средняя заработная плата кажется не очень высокой. Это предприятие тоже устойчиво работает. Они на год раньше срока ввели рудник Артемьевский, и я надеюсь, что с вводом на полную мощность этого рудника компания тоже стабильно будет работать, хотя в этом году имеются определенные сбои в работе горно-рудной промышленности. Мы почти на 14% снизили объемы горно-рудной промышленности, исходя из уровня прошлого года. Но здесь причиной были обвалы, которые произошли на этих предприятиях, рудниках. И сейчас, я думаю, после того, как компания «Казцинк» и «Казахмыс» договорились о переработке руды с Артемьевского рудника на Зыряновской фабрике «Казцинка», дела эти поправятся. Что касается нашего титано-магниевого комбината, то я хочу отметить, что это единственное предприятие у нас в области, которое сертифицировано практически по всем 3 показателям: ISO 9000, ISO 14000 и по охране труда, и оно очень устойчиво работает. 2700 человек работает на данном предприятии, и заработная плата составляет 53 тысячи тенге. И надеюсь, что работу, которую титано-магниевый комбинат провел по изысканию горно-рудной, по изысканию сырьевой базы у нас в области, и мы определили сегодня ГОК, который сегодня строится в Кокпютинском районе, и это предприятие будет иметь свою сырьевую базу. Что касается Ульбинского металлургического завода, то это вообще предприятие на сегодня очень стабильно работает. Благодаря нормальной работе компании «Казатомпром» на УМЗ имеется постоянный заказ по урановой промышленности, бериллиевой
продукции. Тантал сегодня набирает силу. И надеюсь, что эти предприятия будут и в дальнейшем устойчиво работать. А что касается геолого-разведочных и геолого-поисковых работ, здесь есть нам, руководство Восточно-Казахстанской области, над чем поработать. Мы сейчас вышли в правительство с предложением увеличения финансовых ресурсов для проведения геолого-разведочных работ в соответствии с законом, они лежат на нашем государстве. Думаю, что эти компании впредь будут устойчиво работать. Достаточно долгое время ничего не слышно о судьбе Бакарчикского горнообогатительного комбината. Инвесторы не идут на общение со средствами массовой информации. Приоткройте, пожалуйста, завесу тайны. Ну, я думаю, тайн никаких нет особых. В свое время, значит, выкупили это месторождение канадцы. И сегодня Бакарчикское горнодобывающее предприятие в течение 7 лет поддерживает в надлежащем состоянии это месторождение, откачивает воду, обеспечивает охрану, содержит работу котельной, водопроводной сети. Поселок находится с теплом, с водой. Ежегодно более $1 миллиона тратится на поддержание жизнеобеспечения этого месторождения. Но сейчас по заданию Бакарчикской горнорудной компании наш филиал Нефтьметмета разработал хорошую схему переработки. Там очень трудные, упорные руды с присутствием мышьяка. Сейчас разработана схема, она прошла экспертизу, размещены заказы, ведется монтаж оборудования на обжиг этой руды. И думаю, что с вводом этой печи и газоочистных сооружений в объеме 200 тысяч тонн руды в год данное предприятие будет перерабатывать, добывать золото. Мы очень жесткие условия поставили для руководства этой горнорудной компании. И думаю, что уже в следующем году первое, так сказать, золото с этого месторождения будет добыто, и все восточно-казахстанцы увидят плоды работы этой компании. Напомню, что аким области Виктор Вячеславович Храпунов отвечает на наши с вами вопросы в прямом эфире. Телефоны указаны на экране. Интересный вопрос предпринимателя из Риддера Дроздовой Екатерины Ивановны, директора товарищества с ограниченной ответственностью «Даулет». Она спрашивает, на форуме деловых людей вы сказали о желаемой роли чиновника в вопросах развития предпринимательства. Трудно ли ломать сложившиеся стереотипы? Но сложившиеся стереотипы, они вообще тяжело ломаются или изменяются. По крайней мере, анализ показал, что количество субъектов малого и среднего бизнеса, зарегистрированных сегодня в Восточно-Казахстанской области, а за год он существенно возрос, почти на 20%, объем этих предприятий находится на достаточно низком, так сказать, уровне по количеству этих предприятий, но, естественно, по количеству вырабатываемой продукции и поступлению в бюджет от субъектов малого и среднего бизнеса. Проведя анализ, мы обратили внимание, что сегодня очень много вопросов, которые зависят от тех людей, которые дают разрешение и ведут, так сказать, все согласительные, разрешительные моменты, которые позволяют работать тому или иному малому предприятию, относящемуся к субъектам малого и среднего рынка. Надеюсь, что эти препоны мы вместе с предпринимателями до конца выявили и теперь работаем над устранением этих, так сказать, сложных моментов. Но с 1 августа мы уже отменили согласование с санэпидемстанцией субъектов малого и среднего бизнеса, право на их открытие. Те, которые не являются какими-то опасными с точки зрения санэпидемстанции или биологии. То есть открывается какой-то маленький киоск на первом этаже того или иного жилого дома, человек должен бежать в санэпидемстанцию, получать разрешение. Мы работаем над тем, чтобы не только в городе Усть-Каменогорске, Семипалатинске, но и во всех районных центрах работать по принципу единого окна. Есть свои трудности в обеспечении помещениями, поскольку таких помещений в районных центрах нет, да и у нас в областном центре не так просто найти помещение. Но я думаю, что в ближайшее время мы и с этими проблемами справимся. И самое главное, мое требование от чиновников
любого уровня, не мешать работать субъектам малого и среднего бизнеса, а наоборот создавать условия для более интенсивного развития малого и среднего бизнеса. В 2008-2009 году увеличить вдвое валовый внутренний продукт по Республике Казахстан. Но, естественно, мы должны свой внутрирегиональный продукт увеличить тоже не менее чем в 2 раза, а то и больше, поскольку наш внутренний региональный продукт на сегодня на душу населения существенно отличается от валового внутреннего продукта Республики Казахстан. Он почти в 2 раза ниже. Поэтому нам есть над чем поработать. Не менее 50% объема выпускаемой продукции происходило за счет субъектов малого и среднего бизнеса. Вот в этом направлении мы сейчас и работаем. Виктор Вячеславович, на связи с вами еще один телезритель. Мы слушаем вас. Алло. Здравствуйте. Алло. Алло. Да, здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте, Это я из Аягуза. Предприниматель Рахимова Алла Каримовна. Очень приятно У ваш меня вопрос. такой вопрос. У нас острая проблема в южном регионе области. Это сбыт животноводской продукции. И я хочу задать вам, Виктор Вячеславович, такой вопрос. Какие проводятся работы для решения этой проблемы и когда решится окончательно? Спасибо. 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 Это очень болевой вопрос для нас. Вы абсолютно правильно подметили, не только Аягузский район, это касается всех районов, удаленных от областного центра и от города Семипалатинска. Мы обратили внимание, что за последние 3 года существенно выросло, так сказать, поголовье скота. Естественно, животноводческая продукция растет. И мы принимаем сейчас меры для того, чтобы разработать программу переработки животноводческой продукции. Такое поручение дано моему заместителю, господину Каримову Айбеку Талапхановичу. Я надеюсь, что эта программа будет отработана. Но по этому году мы что успели сделать? 5 миллионов тенге мы выделили Абайскому району для того, чтобы можно было развернуть производство кумыса. 15 миллионов тенге мы выделили Аягузскому району для того, чтобы можно было организовать работу убойного цеха скота в городе Аягузе, в Аягузском районе. В перспективе у нас открытие 9 приемных пунктов по приему молока, молочной продукции. 3 пункта в 2006 году мы намечаем организовать убойных цеха. Ну и 110 миллионов тенге, которые в бюджете предусмотрены для кредитования сельхозтоваропроизводителей, постараемся направить на перерабатывающую промышленность для того, чтобы мы могли выпускать продукцию с высокой добавленной стоимостью и обеспечить глубокую переработку. Еще 3 пункта мы хотим открыть по приему шкур, кожи, шерсти. Я думаю, что уже с 2006 года наши сельхозтоваропроизводители, занимающиеся выращиванием животноводческой продукции, почувствуют более пристальное внимание акимата области и акиматов районов именно по данному вопросу. Пользуясь случаем, хотелось бы узнать, как наша область завершает 3-летнюю агропродовольственную программу. Наши сельчане обеспокоены тем, не останутся ли они без внимания со стороны государства. Я думаю, что сельхозтоваропроизводители Республики Казахстан не останутся без внимания государства. Не нужно этого бояться, поскольку разработана программа устойчивого развития сельскохозяйственной отрасли Республики Казахстан и разработана программа устойчивого развития этого сектора у нас в области Восточно-Казахстанской. И на эти цели предусматривается большое количество финансовых ресурсов, как республиканского, так и местного бюджета. Что касается выполнения программы развития агропродовольственной программы, то мы ее успешно выполнили. Достаточно сказать, что поголовье крупнорогатого скота за эти 3 года выросло на 23%. Поголовье мелкого рогатого скота, это овцы и козы, почти на 50% возросло. Поголовье лошадей выросло на 27%.
Сегодня мы в состоянии прокормить население Восточно-Казахстанской области практически всеми продуктами питания. И по отдельным продуктам питания мы имеем даже двойной, тройной запас. Но есть и такие виды продуктов питания, которые у нас не вырабатываются. Поэтому мной дано поручение двум заместителям акима области рассмотреть все вопросы по обеспечению продуктами питания жителей Восточно-Казахстанской области и развернуть производство тех товаров, которые мы сегодня завозим извне. Мы стараемся максимально использовать продукцию, выработанную на наших предприятиях, и только завозить сюда то, что мы сами не в состоянии будем произвести. Поэтому, селяне, будьте уверены, вы будете под пристальным вниманием находиться правительства и будете получать те необходимые дотации, которые сегодня обеспечивают вашу устойчивую работу. Снова в прямом эфире наш зритель. Пожалуйста, включите микрофон. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. В скором времени я стану мамой. Президент страны в своем послании ставил задачу бесплатно обеспечивать женщин железо и йодосодержащими препаратами. Насколько полно удовлетворены сейчас потребности в лекарствах? Спасибо. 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 Государство берет на себя полностью обеспечение йодосодержащими препаратами и то, что связано с анемией женщин, которые готовятся стать мамой, как вы. И хочу всех вас, уважаемые восточно-казахстанцы, заверить в том, что поручение главы государства мы выполнили в 2005 году. 52,3 миллиона тенге было направлено у нас как раз на приобретение препаратов анемийные, да. И на йодосодержащие препараты мы из этой суммы выделили более 10 миллионов тенге. И все женщины, которые готовятся стать мамой, получают сегодня эти препараты бесплатно за счет государства. Также будет и в дальнейшем осуществляться эта работа. Раз уж мы коснулись вопросов здравоохранения, в области много детей, нуждающихся в консультациях специалистов областной детской больницы. Поликлиника могла бы решить проблему, когда планируется завершить строительство и ввести ее в эксплуатацию. Видите, как быстро меняются времена и как быстро мы меняем свое понимание ситуации. Если несколько лет тому назад мы говорили о заработной плате, о пенсиях, стипендиях, которые не выдавались, то сейчас мы говорим о том, чтобы наши дети были здоровы, и мы обязаны за этим следить, это отрадно понимать и чувствовать. Я считаю, что для того, чтобы наши детишки были здоровы, необходимо не только построить нашу поликлинику, которую мы строим, и на 2006 год мы выделили 212 миллионов тенге для окончания строительства этой поликлиники. По графику ввода, по нормативному сроку строительства, ввод обеспечивается в первом квартале 2007 года. Но я бы хотел затронуть несколько и другой вопрос. Нам необходимо очень внимательно относиться к нашим мамам, к нашим детишкам, внимательно следить за развитием эмбриона, для того, чтобы на ранней стадии можно было распознать все-таки, какой ребеночек родится, инвалид ли он или будет нормальный, живой. Мировая практика сегодня позволяет все это делать, и мы в Алма-Ате, по крайней мере, развернули такой центр, который исследовал практически всех детишек, всех эмбрионов, всех мам, которые желали стать мамами. И в результате резко снизилась детская смертность, материнская смертность. И вот нам над этим тоже необходимо работать. И ввод детской поликлиники, конечно, накажет свое содействие и влияние, но нужно идти гораздо дальше, глубже и решать эти вопросы комплексно. На что сегодня мы настроены? Жители областного центра чувствуют вашу настойчивость в решении экологических вопросов. Об этом говорят многие ускивногорцы. Тем не менее, это проблема не одного дня. Ваше видение? Мы все жители этого города прекрасного Ускивногорска. Мы всегда гордились этим городом. Так уж посчастливилось мне. Я служил в советской армии
И со мной служили ребята из Москвы, из Ленинграда, из Саратова, с Дальнего Востока. И мы гордились своим городом, гордились промышленностью этого города. Но вопросы экологии мы в то время как-то всегда замалчивали, потому что было неудобно об этом говорить. И вот сейчас, когда мы стали самостоятельным государством и заработали наши компании, правительство и акимат области требует и будем требовать очень внимательного отношения к вредным выбросам, которые сегодня выбрасывают наши предприятия в атмосферу города Усть-Каменогорска. И хочется сказать, что вот с вводом особенно установки Хальдер-Топсе, которую запустили компания «Казцинк», ни много ни мало 38 миллионов долларов было потрачено на данную установку. И с пуском этой установки по серебрянистому ангидриду атмосфера города Усть-Каменогорска вошла в предельно допустимую концентрацию. Это нас, честно говоря, радует. И мы видим, что определенная работа, проведенная на предприятиях, тот же «Казцинк», тот же титано-магниевый комбинат, тот же Ульбинский металлургический завод и ряд других машиностроительных предприятий, которые позволили нам первую строчку в числе самых загрязненных городов Казахстана уступить другим городам. И мы по 5 градиентам, по которым расценивается значит, экология того или иного населенного пункта или города, переместились на 8-ю строчку. И, наверное, все ускаменогорцы обратили на это внимание. Но мы не хотим останавливаться на том, чего мы достигли, а хотим разработать программу. Она сейчас проходит обсуждение. Программа обеспечения экологической безопасности города Усть-Каменогорска. Конечно, она очень емкая, большая, рассчитана до 2015 года. Из бюджета области предусматривается выделить 6,6 миллиарда тенге. 21 миллиард тенге предусматривается выделить из бюджета республики. И 11 миллиардов тенге должны потратить предприятия, которые работают в нашем красивом городе и отравляют атмосферу нашего города. Программа рассчитана на 2006-2015 годы. Сейчас ведется проработка всех пунктов программ и направлений программы экологической с соответствующими министерствами в правительстве. После проработки в правительстве этих вопросов мы будем утверждать эту программу на сессии Маслихата и добиваться решения вопросов. На 2006 год предусматривается выделение 191,6 миллиона тенге из бюджета области для оздоровления экологии Усть-Каменогорска, 190 миллионов тенге из бюджета города Усть-Каменогорска и миллиард тенге должны израсходовать предприятия, которые выбрасывают вредные выбросы в атмосферу. И мы взяли сейчас курс, это мое жесткое требование. Все деньги, которые уплачивают промышленные предприятия за ухудшение или за вредные выбросы в атмосферу, использовать только на улучшение экологии в городе. То есть миллиард тенге заплатят предприятия, и весь этот миллиард будет направлен на улучшение экологической обстановки нашего областного центра. Давайте послушаем вопрос зрителя. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, уважаемый Виктор Вячеславович. Я звоню из Абайского района, села Караул. Меня зовут Бахт Шагатаева. Я работаю в районном доме культуры художественным руководителем и солисткой народного ансамбля «Каламкас». Заслуженный работник культуры Республики Казахстан, потомок Абая. Я хочу задать следующий вопрос. В рамках встреч глав двух государств России и Казахстана была озвучена по инициативе Нурсултана Назарбаева об объявлении 2006 года годом Пушкина в Казахстане и Абая в России. В этой связи мы предлагаем начать праздничные мероприятия, посвященные великому русскому поэту, начать с родины Абая, и просим вас направить делегацию Восточного Казахстана в Россию, на родину поэта. Спасибо. Спасибо. Хороший вопрос, спасибо вам. Да, действительно, главы государств приняли такое решение.
И нам сам Бог велел дальше реализовать все эти вопросы. И я надеюсь, что программа, которая отрабатывается сейчас, она, конечно, предусматривает участие и наших специалистов в Москве, и выставки Абая, и гастроли наших театров в Санкт-Петербурге, в городе Омске и в других городах Российской Федерации. И с посольством Казахстана в Российской Федерации мы отрабатываем сейчас вопрос сооружения монумента, памятника нашему великому Абаю. Мэр города Москвы уже принял решение о размещении этого памятника в Москве на Чистопрудном бульваре. И мы сейчас предусмотрели в бюджете 2006 года пока 15 миллионов тенге. Ну а в дальнейшем, сколько понадобится, столько мы и выделим для того, чтобы этот памятник украсил Чистопрудный бульвар города Москвы. И чтобы мы могли сказать, что мы максимально сделали для того, чтобы наш Абай был известен в столице нашего северного соседа, городе Москве. Я думаю, что делегация Восточного Казахстана и, конечно же, вас, жителей города Семипалатинска и Абайского района, села Караул, мы в числе первых постараемся послать как пропагандистов в далекую Россию, для того, чтобы вы очень красиво и достоверно представили все сведения о нашем великом философе, поэте, писателе, мыслителе Абае Кунанбаеве. Напомню, что Аким области отвечает на наши с вами вопросы в прямом эфире. Номера телефонов, по которым вы можете сейчас дозвониться: 42 65 43, 42 62 04 и 52 24 49. Виктор Вячеславович, по итогам ЕНТ, единого национального тестирования, можно судить о хорошем уровне знаний выпускников школ. А вот с дошкольной подготовкой у нас есть проблемы. Как решается вопрос с возвратом детских садов обратно в собственность государства? Ну, коль мы с вами находимся в правовом государстве и живем в этом государстве, то я думаю, что обратно здания, которые были проданы на аукционах, когда не было потребности в детских садах в нашей области, назад возможно только на основе закона. То есть я понимаю, что сегодня нам имеется в области большая нехватка помещений для детских садов, и предшкольную подготовку мы обязаны 5-6-клашкам всем без исключения дать совершенно одинаково, чтобы стартовые условия, которые всех детишек, которые идут в первый класс, были совершенно одинаковыми. Сейчас те детские сады, которые функционируют в области, их явно не хватает, мы это понимаем. Я думаю, что в дальнейшем работа будет вестись по 3 направлениям. Первое – это строительство новых детсадов. Так вот, как мы в городе Усть-Каменогорске уже 2 детских садика построили и открыли. Открыли детские садики в 3 районах. И что интересно, в Тарбакатайском районе, в селе Тугул, один бизнесмен, несмотря на то, что он выкупил на аукционе здание детского садика, он просто передал безвозмездно это здание районным властям, и сейчас там уже функционирует детский садик на 50 детских мест. Первое, будем строить, как я сказал. Второе, при школах будем открывать соответствующие классы для того, чтобы 5-6-летки детишки могли приходить и получать предшкольную подготовку, конечно, с созданием всех необходимых условий. И вот в городе Усть-Каменогорске уже такие классы есть. В Глубоковском районе в школах есть такие классы. Да, если дальше посмотреть, то, наверное, это будет одно из самых, так сказать, нормальных мероприятий по части создания одинаковых стартовых условий для наших детишек. Ну и третье, я не исключаю эти вопросы. Акимы районов, городов должны поработать с теми бизнесменами, которые выкупили детские садики. Если такая возможность будет, с компенсацией затрат, которые понесли бизнесмены при выкупе этого детского садика, если возможно будет вернуть их в лоно государства для реализации той программы, которую мы с вами должны реализовать.
4,5 тысячи сегодня детишек стоит на очереди на получение мест в детском садике. Но я думаю, что программа, задача разрешима. До нас дозвонился еще один телезритель. Пожалуйста, ваш вопрос. Алло, Да? алло. Здравствуйте, мы слушаем Алло. вас. Я звоню из Чарска, с города Шар, Джарменского района. Очень приятно. Меня зовут Омаров Серхан Рымханович. Я уроженец и сторожил города Чарск, бывшей Семипалатинской области. Многодетный отец, работаю юристом на железнодорожном предприятии ремонта локомотивного депо станции Шар Восточно-Казахстанской области. Ассаламу алейкум, многоуважаемый Виктор Вячеславович. Мы, восточноказахстанцы, очень рады, что у нас есть такой замечательный аким области, как вы. В 2005 году началось строительство железной дороги Шар-Усть-Каменогорск. Теперь мы шарцы и в целом жарминцы с нетерпением ждем окончания строительства этой важной железной дороги, связывающей нас с областным центром, с городом Усть-Каменогорском. По этому поводу у меня к вам, Виктор Вячеславович, есть вопрос. Когда планируется ввод в эксплуатацию железной дороги Шар-Усть-Каменогорск? Благодарю за внимание. Спасибо. Спасибо за ваше эмоциональное выступление. Вы человек с определенной гражданской позицией, я чувствую. Что касается железной дороги Чарск-Усть-Каменогорск, начато ее строительство, вы правильно отметили. На открытие приезжал премьер-министр нашего государства. Даст Бог, в 2007 году мы должны закончить строительство этой железнодорожной нитки Чарск-Усть-Каменогорск. И все жители получат от этого, конечно же, колоссальные выгоды и экономика нашего государства. И надеюсь, что все оценят значение этого, пусть не очень большого, 140-километрового участка дороги, но он будет иметь огромное значение для нашего государства. Восточные казахстанцы, мягко говоря, не избалованы качеством дорог. Об этом говорят Булаев Сиест из Катон-Карагайского района, Бату Кумарбек Закевич из Курчумского района. Каковы возможности бюджета на 2006 год? Да, это самый больной вопрос для нас. Состояние дорог, асфальтовое покрытие проезжей части улиц, городов, поселков. К сожалению, те финансовые ресурсы, которые выделяются из бюджета местного для ремонта 8400 километров дорог, их, конечно же, недостаточно. И республиканские наши дороги последние 3 года, вы знаете, глава государства дал поручение правительству заняться очень интенсивно нашими дорогами. И сейчас делаются дороги республиканского значения. И надеюсь, что где-то года, наверное, с 2007 мы будем получать дополнительные финансовые ресурсы для наведения порядка на дорогах нашего местного значения. Но вместе с тем, вот за последние 5 лет, с 2001 по 2005 годы, мы из нашего областного бюджета потратили 1 600 000 000 тенге для ремонта и поддержания этих дорог. И акимы районов и городов со своей стороны, из своих бюджетов выделили почти 1,5 миллиарда тенге. Но, подчеркиваю, это явно недостаточно. И мы сейчас работаем над программой приведения в порядок всех дорог Восточно-Казахстанской области в надлежащее состояние. Составляем паспорта, программу. И в ближайшее время эту программу утвердим и будем защищать в правительстве Республики Казахстан. И я надеюсь, что мы получим дополнительные финансовые ресурсы и будем наводить порядок с дорогами. Виктор Вячеславович, Николай Ватковский, частный предприниматель из Усть-Каменогорска, спрашивает, принят ли генеральный план города, хотелось бы узнать красную зону, будет ли расширяться проспект Ленина в районе улицы Пограничная. Насколько я знаю, вот таких вот планов нету и в других городах нашей области. Что вы предпринимаете? Ну, первое, чем мы начали заниматься, это мы подняли генеральные планы развития города Усть-Каменогорска, города Семипалатинска, всех городов, районных центров.
И, к сожалению, мы увидели, что последний генеральный план города Усть-Каменогорска утверждался более 30 лет тому назад. Сейчас мы изыскали финансовые ресурсы, заключили договора на разработку генерального плана города Усть-Каменогорска, города Семипалатинска. Институт Алма-Атинский генплан сегодня работает над разработкой генерального плана города Усть-Каменогорска, Семипалатинска. Следующим этапом будет разработка генеральных планов районных центров и наших малых городов. Думаю, что в этом генеральном плане найдут отражение все, начиная от нового строительства, кончая реконструкцией городов, поселков и наведения порядка. И в зависимости от того, сколько будет финансовых ресурсов предусматриваться на дальнейшее развитие по генеральному плану городов. Сейчас затрудняюсь ответить, проспект Ленина и пограничная, будет ли расширяться проспект Ленина. Но мы дополнительно на этот звонок ответим либо через вас, либо через наши печатные средства массовой информации, посмотрев все наши планы на ближайшие годы. Но генплан, я надеюсь, в 2006 году мы уже утвердим. Ну, вот к вопросу о дорогах. Райгуль Байбурова, предприниматель из Курчумского района, спрашивает, будет ли отремонтирована дорога от села Курчум до села Теректы в 2006 году. Я уверенно могу сказать, что она будет отремонтирована, но только не в 2006 году. Может быть, удастся включить в план 2007 года. Все будет зависеть от того, как мы сработаем в 2005 году. Если у нас будут свободные остатки, то есть превышение доходов над расходами в области, то, может, выделим определенную сумму для ремонта этой дороги. Виктор Вячеславович, сегодня ровно год, как вы являетесь акимом Восточно-Казахстанской области. Хотелось бы услышать из ваших уст, какова дальнейшая стратегия развития области. Восточно-Казахстанская область является одним из промышленных центров нашего государства. Но в связи с интенсивным развитием нефтедобычи, развитием нефтяной газовой промышленности, мы потихонечку сдаем позиции только в связи с этим, что очень интенсивно развивается нефтегазовая промышленность Республики Казахстан. И на первое место, конечно же, вышла Атырауская область, которая сегодня производит более 750 миллиардов тенге продукции на сегодняшний день. Мы с вами выработали в объеме 234 миллиарда с перспективой до 242 миллиардов до конца этого года. Но вместе с тем, вот эти предприятия, которые работают сегодня на Востоке, Казцинк, Казахмыс, Ульбинский металлургический завод, машиностроительный наш завод, титано-магниевый комбинат, арматурный завод, они позволяют нам сказать, что в области переработки и машиностроения мы будем и в дальнейшем играть немаловажную роль в развитии Республики Казахстан. Наша дальнейшая задача – работать над выполнением индустриально-инновационной программы развития Восточно-Казахстанской области. Хочется сказать, что в 2004 году были задействованы по этой программе 8 мероприятий с объемом 1 900 000 000 тенге. В 2005 году мы сейчас разрабатываем 31 проект с общим объемом более 10 миллиардов тенге. И думаю, что эта индустриально-инновационная программа будет полностью выполнена. Что касается нашей горнодобывающей промышленности, то мы видим перспективу в дополнительном геологоизыскании и отыскании новых месторождений наших полиметаллов, дополнительная их разработка, переработка на этих предприятиях. Далее мы видим программу свою в том, чтобы запустить все горно-рудные предприятия, которые сегодня получили лицензию на добычу наших недр и переработку их, поскольку очень многие, получив лицензию, заключив контракт на недропользование, ничем не занимаются. За этот год мы у 5 компаний изъяли лицензии по нашему предложению. Министерство энергетики изъяло лицензию и разорвали контракт на недропользование, поскольку эти компании в течение 5-6 лет совершенно ничем не занимались
по разработке этих месторождений. И в дальнейшем наша позиция будет такой же жесткой, конструктивной, чтобы сюда приходили инвесторы, которые готовы вкладывать в развитие нашей промышленности финансовые ресурсы и сразу вести разработку этих месторождений. В области сельхозтоваропроизводителей мы берем курс на дальнейшую глубокую переработку продуктов, выпуска продуктов питания у нас в необходимом ассортименте и количестве для того, чтобы можно было обеспечить всех наших восточноказахстанцев. Мы берем курс на дальнейшее развитие туризма в Восточном Казахстане. Для этого необходимы определенные моменты порешать для того, чтобы туристы поехали в наш замечательный край. А он действительно замечательный. Здесь есть что посмотреть, есть к чему приобщиться. И далее, конечно же, мы будем работать над развитием текстильной промышленности. И приятно то, что наш бывший комбинат шелковых тканей сегодня получил кредитные ресурсы и занимается реформированием сегодня своего производства и уже выпускает промышленную продукцию. Вот если коротко сказать то, над чем мы должны работать, и очень интенсивно и быстро. Давайте послушаем вопрос зрителя. Алло, вы в прямом эфире. Здравствуйте. Здравствуйте. Я Виталий Михайлович. Проживаю в поселке Верхберезовка Глубоковского района. Виктор Вячеславович, вы уже помните, как при первом знакомстве с нашим Глубоковским районом вы отметили развитие компьютерных технологий. Но все же сельскому жителю сложно напрямую задать вопрос акиму области. Как часто планируются такие эфиры и какие формы связи с населением вы планируете внедрить? Спасибо за вопрос. Я недавно был в поселке Верхберезовском, посмотрел, как разрушили все двухэтажные дома и какие там еще есть руины. Нам необходимо принять самые быстрые меры для того, чтобы очистить все улицы и кварталы от того, что там было разрушено и что там осталось. Что касается вопросов моей, так сказать, встречи или связи с населением, вы, наверное, все обратили внимание, что мы ввели горячую линию по телефону каждый первый четверг каждого месяца. Я провожу горячую линию по телефону. Любой, кто хочет задать мне вопрос или попросить решить тот или иной неразрешимый якобы вопрос, могут по телефону ко мне обратиться. Думаю, что один раз в квартал мы будем проводить вот такую прямую связь с уважаемыми телезрителями, для того, чтобы вы были в курсе всех событий, которые сегодня вершатся в нашей Восточно-Казахстанской области, чтобы вы были знакомы с теми программами и задачами, которые перед нами стоят. Ну и я практикую все-таки выезды на места. Я очень много езжу по районам, по поселкам, по предприятиям, по крестьянским хозяйствам. И я завел такую практику. При ответе на мои поручения, выполнении того или иного вопроса, я тут же перезваниваю тому человеку, который задавал эти вопросы. И если он на месте подтверждает, что данный вопрос решен, я списываю в архив данный ответ. Если вопрос не решен, то можете представить, какую стружку я снимаю с того человека, который представил мне такой ответ. Я думаю, что эти вот мероприятия и эти, так сказать, методы позволят мне иметь обратную связь от населения, от жителей Восточно-Казахстанской области. И надеюсь, что мы будем работать сообща во имя, во благо процветания Казахстана и нашей области. Наши зрители, видимо, болельщики интересуются, как вы, президент Федерации хоккея, оцениваете потенциал национальной сборной Казахстана на предстоящих зимних Олимпийских играх? Спасибо за вопрос. Конечно, то, что мы находимся уже в числе участников Олимпиады, это говорит о том, что хоккей мирового уровня сегодня имеет место быть в Восточном Казахстане. И это приятно. Как мы выступим на Олимпийских играх? Сегодня мы хотим под знамена нашей сборной привлечь всех выдающихся хоккеистов, которые играют сегодня в других клубах. Даже Антропов дал нам согласие на участие
в нашей олимпийской команде остается за малым – отработать вопросы премирования, финансирования и решить все проблемы для того, чтобы успешно выступили на Олимпийских играх. Вот, кстати, игроки Казцинк Торпедо интересуются, когда будет выплачена премия игрокам национальной сборной по хоккею за предолимпийский отборочный тур. Самый тяжелый вопрос для меня. Мы до сегодняшнего дня рассчитались практически за все турниры, но вот предолимпийским мы еще не успели рассчитаться из-за дефицита, так сказать, финансовых ресурсов. Но я думаю, что до Олимпийских игр мы должны рассчитаться. Я знаю, что вы недавно стали лауреатом национального фестиваля в номинации «Аким года». Наверное, это достойная оценка вашей напряженной работы. Остается ли у вас свободное время и чему вы предпочитаете его посвящать? Спасибо, очень хороший вопрос. Да, вот этот год работы в Восточно-Казахстанской области, очень интенсивной работы, конечно же, дал возможность в самый короткий срок, так сказать, узнать все болевые точки, принять соответствующие меры по разрешению накопившихся проблем в области. Приходилось работать без субботы, без выходных. Но, как любой цивилизованный человек, мы стараемся, чтобы было какое-то и личное время, где можно было бы и заниматься и над собой, и побыть с семьей вместе, и где-то позаниматься спортом, погулять в лесу и так далее, позаниматься воспитанием детей. Ну и немаловажный фактор – побыть вместе со своей супругой, что, конечно же, при таком интенсивном, так сказать, труде нашем не так часто удается, но тем приятнее минуты, когда семья бывает вся в сборе. Конечно, приходится повышать и свой образовательный уровень, ведь мне не приходилось сталкиваться, работая в городе Алма-Аты, положим, с той технологией, которая находится сегодня в Казцинке, титано-магниевом комбинате, Казахмысе, сельское хозяйство. Более 35 лет я не сталкивался с работой сельского хозяйства. Здесь приходится заниматься. Ну и поэтому все время уходит на эти дела. Впереди нас ждут два замечательных праздника – День независимости Республики Казахстан и Новый год. С каким настроением вы их встречаете? Ну, я, как и любой казахстанец, восточный казахстанец, праздник День независимости встречаю такой, я бы сказал, в атмосфере душевного подъема. Мы всему мировому сообществу доказали, что мы развитое государство, государство, которое строит светское государство, цивилизованное государство, правовое государство. Все в этом убедились. И мы добились хороших результатов за последние 6 лет. Объем ВВП ежегодно превышал 10%. Это говорит о том, что экономика Казахстана на подъеме. И надеюсь, что и в дальнейшем так же будет. Я думаю, все казахстанцы гордятся тем, что они живут и работают в Республике Казахстан по этой причине. Да и не только по этой причине. Мир, согласие, благополучие – все царит в нашем многонациональном прекрасном доме, имя которому Казахстан. Что касается Нового года, то это, скорее всего, такой, я бы сказал, семейный праздник, когда все люди в своих семьях подводят итоги того, что прожито за этот год, какие-то строят планы на 2006 год или следующий год. Мне хочется поздравить всех с наступающими праздниками, пожелать всем здоровья, это самое главное, счастья, успехов, и чтобы все мы в следующем году были еще жизнерадостнее и жили еще счастливее. Спасибо вам и тем телезрителям, которые дозвонились до нас. Те, кто не получил ответ в ходе передачи, могут рассчитывать, что работники исполнительной власти обязательно ответят им письменно или по телефону. Напомню, что в прямом эфире сегодня отвечал на наши с вами вопросы аким Восточно-Казахстанской области Виктор Вячеславович Храпунов. Всего доброго, до свидания.